Как обычная шоколадка случайно придумала микроволновку. Подождите, финал удивит. Однажды инженер Перси Спенсер тестировал военный радар, и шоколадка в его кармане вдруг растаяла. Ученый понял, виноваты невидимые микроволны, которые разогревают еду изнутри быстрее огня. Через год он собрал первую печь, высотой почти человеческий рост и весом больше 100 килограммов. Сначала рестораны пугала цена, но потом компактная версия поселилась на каждой кухне, и мир забыл про кастрюли для подогрева. Вот как расплавленная шоколадка подарила нам микроволновку и кучу свободного времени. Подпишись на этот канал, чтобы не пропустить новые видео.